Стук раздался, словно вопрос без надежды. Мягкий, неуверенный, но настойчивый. Гаррет Бун сначала не шевельнулся. Он сидел у огня, его загрубевшая рука все еще лежала на лезвии, которое он точил. Сталь застыла в его ладони. Стук повторился, затем третий, слабее остальных, будто тот, кто стоял за дверью, вложил последние силы в еще одну попытку. Гаррет медленно поднялся. Человек, живущий один в горах, учится осторожности. Неосторожный шаг мог означать смерть. Но этот стук не был звуком угрозы. Он нес отчаяние, а в этих горах после снегопада отчаяние никогда не приходило одно. Оно шло с обморожением, тишиной и последними вздохами, которых никто не слышал. Когда он открыл дверь, ветер не завывал. Он скулил, и там стояла женщина, промокшая до костей, с ресницами и шалью, покрытыми снегом. За ней стояли двое детей. Старший мальчик, лет 10, крепко обнимал худенькой рукой младшую девочку, лет 6, защищая ее от холода, как мог. Женщина не говорила, ее губы были растрескавшимися, лицо бледным, как камень. В ее глазах Гаррет увидел стыд, извинение и что-то еще. Угасающий отблеск надежды. Он посмотрел на нее, затем на детей. Позади него огонь в очаге треснул, словно тоже затаил дыхание, прислушиваясь. Наконец, голос Гаррета, грубый и хриплый от долгих лет молчания, прозвучал. Заблудились. Женщина открыла рот, но слов не было. Она медленно покачала головой, потом кивнула, эмоция, которая была одновременно и «да», и «нет». Все и ничего. Гаррет отступил в сторону. Больше он ничего не сказал. Она шагнула внутрь, ее колени подогнулись, как только она переступила порог. Он поймал ее за локоть, не дав упасть. Мальчик ввел сестру следом, глаза широко раскрыты, губы сжаты, боясь заговорить. Гаррет закрыл дверь, отгородив их от бури. Он быстро кинул к очагу теплые меха. Дети утонули в них, словно попали в рай. Женщина опустилась на колени рядом, тяжело дыша, слишком слабая, чтобы встать, слишком гордая, чтобы просить о помощи. Гаррет помог ей сесть в кресло. Она весила не больше мешка муки. Он налил горячую воду в жестяную кружку и протянул ей. Ее руки дрожали, когда она взяла ее. «Как зовут?» – спросил он. «Марта», – прошептала она, – «Марта Линдли». Гаррет кивнул на детей. «Томас», – сказала она, указывая на мальчика, – «и Сара». Гаррет повернулся к мальчику. «Сколько лет?» «10», – быстро ответил Томас. Потом добавил, ей 6. Гаррет присел у огня, подкинув еще одно полено. Больше он не спрашивал. Вопросы могли подождать. Их лица были серыми, одежда застыла от мороза. Время было важнее любопытства. Он сходил в заднюю комнату, принес сухую одежду, старую шерстяную рубаху, платье, принадлежавшие его матери, носки, давно убранные. Молча протянул их. «Переоденьтесь. Потом поговорим». Марта кивнула. Он вышел на улицу, чтобы дать ему уединение. Снежные иглы кололи лицо. Он глубоко вдохнул, глядя на темную линию деревьев. Хижину построил его отец 40 лет назад. Отец умер через 10 лет. Последние 5 лет Гаррет не видел ни души, задержавшейся дольше ужина. Теперь в его доме были вдова и 2 детей, греющиеся у его огня. Он должен был злиться или бояться, но чувствовал только усталость. Усталость от тишины, от притворства, что одиночество – это выбор. Когда он вернулся, они сидели у огня, завернутые в тепло. Волосы Марты были влажными, щеки порозовели от жара, а не от мороза. Сара мягко спала. Томас не спал, его усталые глаза следили за каждым движением Гаррета. «Что случилось?» – спросил Гаррет. Марта наконец заговорила, ее голос дрожал. «Мой муж умер прошлой весной. Лихорадка. Мы пытались удержать землю летом, но она высохла. Никто не нанимал женщину с детьми. Зима пришла рано. Крыша хижины обвалилась под снегом. Мы шли. С понедельника». Гаррет прикинул. 5 дней пешком в буре. Он кивнул.
Ты поступила правильно. Она моргнула от его слов, будто они были милостью, которой она не заслуживала. Гаррет разлил кроличий рагу по мискам. Запах наполнил хижину. Живот Томаса громко заурчал, заставив огонь вздрогнуть. «Ешьте», — сказал Гаррет. Мальчик колебался, пока Марта не кивнула. Они ели молча, смакуя каждый кусок, словно он мог исчезнуть. Когда миски опустели, Гаррет встал. «Кровать там», — сказал он, указывая на заднюю комнату, — «спите там сегодня». «Я, в кресле, я не могу», — начала Марта. «Не спорь, не после 5 дней в снегу». Она не возразила, кивнула и повела детей в комнату. Дверь мягко закрылась. Гаррет сел в кресло у огня, глядя в пламя. Он думал о стуке, о том, как он пробудил что-то глубоко похороненное. Женщина и 2 детей вышли из бури в его тихую жизнь. И почему-то это не казалось бременем. Это было началом, но только его глаза начали закрываться, как раздался звук. Копыта, медленные, размеренные. Гаррет мгновенно встал, схватив ружье. Из-за деревьев показались 2 всадника, лошади сытые и сильные. Люди не заезжали так далеко в горы случайно. Они шли с намерением, а намерение здесь обычно несло оружие. Гаррет прижался к стене, следя, как всадники приближались. Они спешились медленно, слишком медленно. Не потерявшиеся в буре, а демонстрирующие власть, не торопясь. Сапоги хрустели по снегу. Один был высокий и худой, с надменной осанкой. Другой, широкий, тяжелый, шел, будто ничто в мире не могло его задеть. Гаррет остался в тени, ружье на груди. Он давно понял, что тишина острее словаря. Такие люди ждут нервной болтовни или оправданий. Тишина их нервировала. «Добрый вечер!» — крикнул высокий, его голос был гладким, отрепетированным, хорошая хижина. Дым из трубы, огонь горит ровно. Единственный между здесь и хребтом. Гаррет молчал. Тяжелый мужчина хмыкнул, но без веселья. «Думаю, он дома. Дым сам не идет». Высокий шагнул ближе, голос громче. «Мы не беда, друг. Просто замерзшие люди, ищем тепла». Гаррет наконец заговорил, его голос, как гравий по камню. «Огонь мой, тропа широкая, разводите свой». Фальшивая вежливость сползла с лица Высокого. Челюсть сжалась, хотя улыбка осталась. «Мы не проездом», — сказал он, — «ищем кое-кого. Женщину с 2 детьми. Может, видел». Грудь Гаррета сжалась. Он не спрашивал, о ком речь. Он подумал о потрескавшихся губах Марты, ее усталых глазах, полных вины. Он подозревал, что она бежала не только от голода. Теперь знал точно. «Никого не видел недели», — сказал он, прислонившись к дверному косяку, ружье на груди. Высокий изучал его, глаза сузились. «Правда, правда». Мужчины переглянулись. Тяжелый сплюнул в снег. «Лжет, поди, дым такой не для одного». Тишина Гаррета была ответом. Наконец, Высокий поднял руки, будто в знак мира. «Без обид сегодня, друг. Но мы вернемся. В горах не спрячешься, когда за тобой идут». Они сели на коней и уехали в лес. Звук копыт утонул в буре. Гаррет долго стоял у окна, ружье в руках, пока тишина не стала настоящей. Затем повернулся к задней комнате. Марта сидела на кровати, обнимая детей. Ей не пришлось спрашивать. Ее глаза уже задавали вопрос. «Ушли», — сказал Гаррет тихо, но твердо, «пока». Ее плечи опустились от облегчения, но лицо выдавало страх. Она знала, как и он, что они вернутся. Той ночью Гаррет не спал. Он сидел в кресле, ружье на коленях, глядя, как огонь угасает. Стук, приведший вдову и детей к его двери, не был случайностью. Это было начало чего-то большего, опасного. На рассвете Гаррет взялся за работу. Проверил ловушки вокруг хижины, подтянул дверные засовы, нарубил дров. К середине утра к нему присоединился Томас, в одежде, слишком большой для него, но с желанием помочь. Гаррет дал ему маленький топор и показал, как колоть щепки. Мальчик слушал внимательно, работая молча, с потом на лбу. Внутри Марта двигалась с тихой решимостью.
Она убирала хижину, зашивала порванную занавеску, чистила котел. Сара нашла деревянные фигурки, которые Гаррет когда-то вырезал, медведя, лису, коня, и водила по ним маленькими пальцами. К вечеру хижина преобразилась. Не пустая, не одинокая, живая. После ужина Гаррет достал из старого сундука 2 револьвера. Проверил барабаны, зарядил, положил один на стол. Марта замерла, увидев оружие. «В следующий раз их будет больше», — просто сказал Гаррет. Она кивнула, без споров, без страха в глазах, только принятие. Позже, когда огонь угас, Марта посмотрела на него через комнату. «Почему ты живешь здесь один?» — спросила она. Гаррет поворошил угли кочергой. «Потому что все, что я любил, отняли там, внизу», — ответил он. Она молчала, только кивнула, словно слишком хорошо понимала. Той ночью, когда дети спали, а хижина затихла, Марта снова спросила, ее голос был мягким в тенях. «Думаешь, Бог видит нас здесь? Думаешь, ему есть дело до таких, как мы?» Гаррет долго думал. «Думаю, он видит тех, кто плачет, когда никто не слышит», — сказал он наконец, «и думаю, он видел тебя». Марта сильно моргнула, затем слабо улыбнулась. Тишина, последовавшая за этим, не была пустой. Она была полной, но огонь не успел угаснуть, как собаки залаяли. Не раз, а настойчиво, яростно. Гаррет мгновенно встал. Из окна он увидел фонари, качающиеся среди деревьев. 5, может, 6, движущихся медленно и уверенно. «Они вернулись», — прошептал Гаррет. На этот раз они пришли не говорить. Фонари качались в темноте, словно голодные глаза. Сапоги хрустели по снегу. Гаррет притушил огонь, чтобы уменьшить свет, схватил 2 ружья и бросил одно Марте. «В погреб», — шепнул он. Томас и Сара уже проснулись, их глаза искали ответов. Гаррет присел к Томасу. «Бери сестру, помни про люк». Тишина, пока не позову. Мальчик кивнул, челюсть сжата от страха, но тверд. Он увел Сару вниз, Марта пошла последней. У люка она остановилась, сжала руку Гаррета. «Дай знать». «Дам», — пообещал он. Люк закрылся, спрятанный под ковром. Гаррет накинул мех сверху, затем подошел к окну. Тени двигались среди деревьев, окружая. Эти люди не спешили, они планировали. Стук раздался, тяжелый и дерзкий. 3 сильных удара. «Друг!» — крикнул голос, слишком гладкий, слишком громкий. «Мы знаем, у тебя внутри то, что нам не принадлежит. Женщина, 2 детей. Отдай их, уйдем мирно. Без вреда». Гаррет приоткрыл дверь, ружье наготове. «Никого не заберете». Мужчина ухмыльнулся в тенях. Она не рассказала, да. Ее муж был нам должен. Заключил сделку перед смертью. Девочка, плата, не ее кровь. Просто справедливо. Гаррет почувствовал жар гнева. «Ее не заберете», — повторил он, голос как камень. Мужчина вздохнул, дал свист. Выстрелы разорвали ночь. Пули врезались в дверной косяк. Гаррет упал, выстрелил через щель. Крик. Фонарь разбился, половина двора утонула в темноте. Начался хаос. Люди кричали, лошади вставали на дыбы. Гаррет захлопнул дверь, укрылся за столом, когда стекла окон разлетелись. Он выстрелил снова, услышал, как упал еще один. Хижина наполнилась дымом и щепками. Они не ждали боя, думали, он отшельник, слишком уставший, чтобы драться. Они ошиблись. Сапоги загрохотали на крыльце. Один влез в окно. Гаррет выстрелил, попав в плечо. Тот рухнул в снег. Другой крался сбоку с ножом, но Гаррет заметил блеск через щель в бревнах и выстрелил. Мужчина упал без звука. Все затихло. «Гаррет Бун!» — крикнул глубокий голос из-за деревьев. Гаррет замер. Это имя не звучало годами. «Кто спрашивает?» — крикнул он в ответ. Фигура вышла вперед, седая борода, широкие плечи, ружье опущено. «Малкольм Карни, ездил с твоим отцом до войны». Гаррет прищурился. «Ты ведешь этих людей?» «Контролирую», — сказал Малкольм, не подписывался забирать детей у женщин. «Но ты уложил 3 моих. Не могу уйти без выбора».
Ружье Гаррета осталось твердым. «Мой выбор, они остаются здесь». Малкольм долго смотрел на него, потом кивнул. «Даешь слово, что она не сбежит, я не вернусь. Но если сбежит, придут хуже. Им плевать на женщин и детей. Она больше не бежит», — твердо сказал Гаррет. Глаза Малкольма смягчились. «Чуть-чуть. Ты сын своего отца. Ладно». Он повернулся к своим. «Сидлайте. Уходим». Было ворчание, но они подчинились. Фонари исчезли в соснах, поглощенные снегом и тишиной. Гаррет опустил ружье. Его руки дрожали от тяжести, но голос оставался твердым. Он открыл погреб, помог Марте и детям выбраться. Сара прижалась к матери. Томас шагнул вперед и обнял Гаррета за талию. Гаррет замер, пораженный доверием мальчика. Медленно он положил руку на спину ребенка. Глаза Марты блестели. «Ты не обязан был», – прошептала она. «Ты постучала», – просто ответил Гаррет, этого хватило. Опасность миновала, но тишина стала тяжелее. Гаррет знал, что покой в горах, на время, не навсегда. Но впервые за десятилетия он не нес эту тяжесть один. Дни после принесли перемены. Гаррет учил Томаса колоть дрова, набивать патроны, ходить по хребту с поднятой головой. Сара находила радость в мелочах, деревянных фигурках, цветах, жестяных банках. Ее смех заполнял пространство, молчавшие годами. Марта работала рядом с Гарретом, чинила одежду, следила за очагом, приносила тепло в углы, о которых он забыл. Хижина перестала быть пещерой для одиночества. Она стала домом. Однажды вечером, когда огонь угасал, Гаррет сидел напротив Марты. Его голос был тихим, почти терялся в треске поленьев. «У меня никогда не было жены. Думал, не гожусь. Никто не считал иначе». Марта посмотрела на него, ее лицо мягко светилось в свете огня. Она не улыбнулась, не пожалела. Только сказала, «У тебя не было шанса узнать». До сих пор Гаррет встретил ее взгляд. Впервые за многие зимы тишина вокруг него не была пустой. Она была полной. И в этой полноте одинокий горный человек понял то, что давно забыл. Он больше не был один.